eu cu bucurie 2019. Concert pur și simplu din facere. Ia aplauze pentru Ilazor. Рассвет за спиной угла, между сок ответ на губах зала. Iată, de când este la conducerea aeroportului internațional Chișinău și a companiei Avia Invest, domnul Petru Jardan a făcut atâtea lucruri că nouă nu ne ajung degete nici la mâini, nici la picioare să le enumerăm. Director general a companiei Avia Invest, reprezentantul lui Ilan Șor în sectorul botanica al municipiului Chișinău, domnul Petru Jardan! Bună seara, prieteni! După cum ați văzut, suntem și noi bravo! Am făcut un aeroport frumos, care este apreciat în statele fostei Uniuni Sovietice, în statele CSI. Nu ne oprim la aeroport! Noi vom continua în orășelul aeroport! Vom continua la Botanica, vom continua în Chișinău, vom continua în toată Republica Moldova! Ну, надо учитывать, что если вдруг эти праздники закончатся, там недалеко еще китайский Новый год. Да, как вкусный чай? Мама, салют, скорее формуаз, честный. Окей. А, на, музыка, музыка, монетари. Ай, приятель. Вилли, мерси. Ай, давай, пьюй, вода, давай. Ce prilej a organizat acest concert? Cu prilejul alegerilor, cu ceva este legat, cred că eu. Așa cred. Nu ne dăm seama. Am venit pur și simplu să stăm să ascultăm concertul. Я думаю, что перед выборами как-то подогреть интерес, я думаю, только ради этого, чтобы привлечь потенциальных избирателей в эту кампанию. Да, если это был бы мотивом, мы все равно пришли бы. И голосовали бы все равно за него. И не организат концерт в этом. Жардан, ну, типа... Да, не Жардан. Можу организовать концерт, можу организовать концерт. Можу, Шор. Ты прилежный организатор. Концерт пустим в перепачере. Да ну организовать, как с львоте за лумя. Ну, собственно, своя за лумя, не каза, своя луля, клая, курады, бери. Excelent, ама. И демократии водят, чини врей. Ну, сэра, ты че винитать здесь? De ce ați venit aici? De ce ați venit aici? Хочу să повеселиться на морозе, это очень даже здорово. А venit la eveniment de Стас Михайлов. Шимпали пеника venit aici, шимпали плаче, маленька зит моя, сим парти пеня. Я acest oraș, acest municipiu, în doar 3 ani și ceva de zile, de când este acolo la conducere acest tânăr energic, deosebit și entuziast, Ilan Șor, s-a schimbat din temelii. Uitați, așa se repară drumurile în municipiul Orhei. Он молодец, мужик. Почему молодец? Он Маргиев сделал, как второй Париж. Я был там, смотрел. Я знаю, что в своем городе он привел порядок. Если он действительно то, что он обещает и делает, то это будет просто здорово. А кто он там, молдаван, еврей, да, черный, мне все равно. Мне главное, чтобы люди жили очень хорошо. За концерт, то, что в Аргееве здесь сделал, так это полмиллиона долларов точно ушло. То есть. Откуда у него такие деньги? Откуда? Потому что у него жена Джасмин, то есть она тоже певичка, то есть и там у них согласовано, то есть вместе между певцами. И при том же у него идет 30%, то есть от аэропорта. Вы слышали про украденный миллиард? Я думаю, что он участвовал в этом. Миллиарды должны вернуть народу. Ну а кто их украл, мы ж не знаем. Я так думаю, что деньги, честно, заработанным трудом это навряд ли. Какая разница, Дадон, Плохотнюк, Илон Шор, одно и то же, система одна и та же. Лично мой выбор. Я бы проголосовал, я не знаю, ну, наверное, за Ким Чен Ира. Только радикальные меры здесь решат. Стой, стой, стой!
N-ați înghețat? Dați să cântăm ultima melodie și dați să cântăm împreună. Ionel? Da. Ultima melodie rămâne pentru desert, pentru următorul concert. Sper că nu te supe. Ah, ok. Ok. Da, băi, eu nu mai numai cu tine. Da, hai asta, hai asta acapela, așa, fără acompaniment, cu toată lumea. Mulțumim frumos, Chișinău, vă iubesc! Dați-i aplauze, prieteni! Я хочу, с вашего позволения, пригласить сюда семью и генерального директора аэропорта Кишинев, господина Петру Жордан, который устроил здесь нам красивый прием! Я думаю, что надо научить их петь. Сейчас попробуем. Не отпускай со сцены. Пусть они... Для тебя рассветы и туманы, для тебя моря и океаны, для тебя цветочные поляны, для тебя. Лишь для тебя горят на небе звезды, для тебя безумный мир наш создан, для тебя буря под солнцем, для тебя. Лишь для тебя живу я под солнцем, для тебя.